Меня лучше не надо, я про команду? Саш, скажи, что мы собрались? Мы собрались, потому что нашего товарища, дрозда Романа, посадили и забрали деньги, все это бывшая власть, милиция начинала. Позабирала все, то, что у человека было, что забрать, они его отобрали. Так как не захотел дальше отдавать все остальное, они его закрыли окончательно. Сфабриковали дело и всех судей, всех, всем объявили, чтобы они Делали так, как они считают, что Рома должен сидеть в тюрьме. Когда это произошло? Это уже на протяжении года его держат, ага. даже, больше. даже больше. Отобрали колхоз, продали, э, да, сабриковано дело. У Ромы был колхоз, продали им за миллион двести долларов, продали вместе с Михалыком и Сылкиным.